Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Камин-Дом. Меня зовут Масис, и я ведущий этого канала. Мы находимся в Московской области, в Домодедовском районе. И сегодня нас ждет обзор и знакомство с относительно новой моделью камина-фена от бренда Aston. В данном обзоре будет печь-камин Aston Prismatic 12. Индекс 12, как вы уже поняли, означает о ее номинальной мощности – 12 киловатт. Давайте приступать к монтажу, а после приступим к обзору. Итак, друзья, камин готов к работе. Давайте сразу пройдемся по техническим характеристикам. Высота печи 1035 мм, ширина 634 мм, глубина 515 мм, вес 155 кг. Номинальная мощность устройства 12 кВт. Диаметр дымохода 150 мм. Давайте приступим к визуальным особенностям и далее разожжем камин. Значит, Aston 12 изготовлен из конструкционной стали марки 09 G2S. Внутри футирован шамотным кирпичом, это если говорить про основание. Также оснащен чугунным колосником. Вот такой колосник. Стенки и пламя-гаситель изготовлены из вермикулита. Также можно обратить внимание, что на задней стенке у нас есть отверстие. Здесь оснащен специальный воздушный канал для того, чтобы была реализована опция вторичного дожига. У камина также организован дровник, как вы видите, в нижней области, для того, чтобы можно было складывать дрова, которые мы будем в дальнейшем использовать для розжига. Давайте посмотрим зольный ящик. В отличие от своих предыдущих моделей компании Vesuvii, в данной модели, смотрите, какой зольный ящик реализован. Высота бортика, наверное, 5 сантиметров. Но и сам зольный ящик, посмотрите, какой здоровый. Здесь этот зольный ящик может хватить на большое количество протопок. Помимо всего этого, у нас есть еще большой плюс. В таком зольном ящике можно будет что угодно завернуть в фольгу и поставить готовиться. Но об этом вы можете увидеть на самом деле в нашем YouTube-канале, как это можно готовить, либо в интернете загуглить, как готовить в печах. А теперь пару слов про внешний вид. Визуально Prismatic изготовлен и выполнен очень красиво и смотрится довольно современно из-за того, что все детали компания Vesuvii, она же и является владельцем бренда Aston, доработала просто и довела до ума. Смотрится все очень ювелирно, красиво, и ничего чопорного здесь мы уже не видим, как в предыдущих старых моделях. Ну и самое главное, о чем я еще не сказал, это, конечно же, обзор. Призматической формы стекло дает потрясающий обзор в любом помещении, где бы оно ни находилось. За нашей плиткой, которая по бокам, спрятан как раз воздушный канал, за счет которого происходит прогрев помещения конвекционным способом. То есть холодный воздух протягивается за воздушными каналами за плитками и выдувается через щелевидные отверстия с верхней части на плите и через фронтальную часть, где мы видим тоже щелевидные отверстия. Давайте приступим сразу к розжигу и заодно посмотрим, что из управления у данного камина имеется. Дымоход у нас здесь вертикальный, 4 метра вертикального дымохода, 2 колена на под 45, это единственный отвод, который здесь у нас имеется. В качестве элемента дымоходной системы мы здесь еще предусмотрели шибер, потому что так или иначе в простых печах-каминах он необходим как мера регулировки. Даже если не как мера регулировки, то это как мера перекрытия в времена, когда мы не пользуемся камином, чтобы холодный воздух не уходил из нашего помещения. Важный плюс Aston — это здоровая вместительная топочная камера. Сюда подойдут как маленькие дрова, так и большие, поэтому с подбором дров у вас точно не возникнет никаких проблем.
Итак, друзья, пока камин набирает свою рабочую температуру, разгорается, визуально проговорим, какие у нас регулировки, какое управление имеется. Начнем с нижней. Нижняя регулировка отвечает за подачу воздуха на вторичный дожик. Это специальный канал, который снизу через отверстие подается воздух за стенкой задней, поднимается на самую верхнюю область и через отверстие уже выдувается. Вторая регулировка, она основная, это подача воздуха на горение через колосник. И регулировка опцией чистое стекло. Это как раз регулировка, которая отвечает за подачу воздуха, который отсекает контакт пламени со стеклом. Как только камин наберет рабочую температуру, минут через, наверное, 20-30, мы как раз проверим в действии камин, насколько он герметичен, насколько он управляем. Ну, что уж там говорить, давайте подождем. Наша первая закладка дров прогорела. Камин тоже полностью обгорел. Вы наверняка в процессе розжига видели обильные порции дыма. Исходили из фронтальных частей, с верхней решетки, с верхних щелей. Поэтому основная часть поверхности камина, я имею в виду краска, полимеризовалась. Что касается топочной камеры, когда мы разжигали, она полностью покрылась сажей. Сейчас, если вы посмотрите, вся футировка, процентов на 90, она полностью очистилась. Это результат высокой температуры, которая сконцентрировалась в топочной камере, когда шел процесс горения. Вот. А теперь я сейчас добавлю еще немножко дров и посмотрим, как же работает камин, насколько он управляем, герметичен, и сделаем свои выводы. Я заложил вторую порцию дров, загрузил 2/3 топочной камеры. Прилично дров поместилось на самом деле. Тяга в этом камине настолько хорошая, что если уловить тишину, можно услышать, как из этих щелей идет сильный свист. Всего лишь 4 метра вертикального дымохода диаметром 150 обеспечивают потрясающую тягу для такого камина. А теперь давайте приступим к управлению регулировками, тем более, что у нас дрова уже схватились, горение прям насыщенное, полное. Давайте начнем с первой. Перекроем регулировку подачи воздуха на колосник. Пока что мы никаких изменений глобальных не заметили, но я вижу то, что снизилась интенсивность и кислород начинает прям молниеносно сверху подсасываться. Давайте закроем еще опцию чистое стекло. И результат сразу же налицо. Моментально изменился уже и стиль, и режим горения камина. У нас обильно стреляют языки пламени с верхней части. Это как раз таки наш вторичный дожик. Он работает как следует, точнее, как хотел, наверное, производитель. Ну и, конечно же, довольны мы, потому что вторичный дожик здесь полноценно реализовывает, повышает КПД и дожигает газы, которые не сгорели. Давайте еще перекроем регулировку подачи на вторичный дожик. Его обычно рекомендуют держать открытой, но мы в целях эксперимента перекрыли все задвижки. Сейчас вы увидите небольшие вихри пламени. Они, конечно, уже не такие интенсивные, как были на момент, когда мы пытались разжечь. Смело можно сказать, что камин довольно герметичен. Да, все равно поступает определенная порция кислорода, но именно в этом положении можно использовать камин в качестве длительного горения. В таком режиме такая закладка дров будет у нас гореть, наверное, часов 5-6. То есть 6 часов вы можете себе обеспечить теплом данный дом, помещение, в котором оно стоит. Но для того, чтобы нам быстро разжечь камин, когда мы приехали зимой в холодное помещение, лучше, конечно, все открыть. И вы видите, как чутко и быстро камин сразу меняет свой режим горения, интенсивность и скорость горения. Сейчас я еще открою задвижку вторичного дожига. Все, пламя вернулось в первоначальное свое положение, каким оно было, когда я заложил порцию дров. Посмотрите, как быстро камин реагирует на изменение своих регулировок. Значит, это технологично, камин насколько это возможно, герметичен. При желании, конечно, можно еще дополнительным, я не знаю,
шнуром обложить по периметру двери, чтобы быть уверенным, что она прям максимально герметичным будет, но это ни к чему. Это вот при желании, если мы пытаемся добиться какого-то крутого результата. Но это ни к чему, потому что мы видим, что все, что в нем предусмотрено, оно работает так, как должно работать, и меня, допустим, как потенциального потребителя, это вполне устраивает. Что есть из минусов? Из минусов я, конечно, выделил бы это стекла, да. Фронтальное стекло у нас осталось чистым, это, конечно, классно, но вот боковые стекла подверглись покрытию сажей. Это будет, я так полагаю, его одной из уязвимостей, но как бы от этого никто не застрахован, даже самые дорогие камины могут, стекла этих каминов могут покрываться сажей, поэтому закоптилось, ну, придется почистить, не без этого. Кстати, друзья, у Астона данная модель выпускается в двух модификациях. Как в нашем обзоре, обычная, без плиты, и есть еще модель с плитой. Модель с плитой имеет только заднее подключение дымохода, сверху у нас будет находиться варочно-чугунная плита и откидная крышка, как вот у данной модели. То есть захотели что-то приготовить, откинули крышку, приготовили, закрыли, и точно так же красиво будет смотреться, если вы не пользуетесь плитой. Помимо этого есть еще вариации выпуска исполнения плиток. В данном случае обычная стандартная бежевая плитка. Есть еще плитка из натурального камня. Это у нас талькохлорид, амфиболит и пироксенит элит. Смотрится вживую очень красиво. Стоимость, по-моему, переплат от 6 до 8 тысяч. Это при желании. В случае, если, допустим, у вас обычная белая плитка, вы всегда можете найти эту плитку и в Леруа, и в различных магазинах, которые занимаются продажей плитки, и заменить на ту, которая вам больше нравится. Здесь плитка стандартных размеров, по-моему, 400 на 300, либо 400 на 200. Ну, в общем, можно будет замерить и посмотреть, где можно такую плитку приобрести. Это на случай, если вы хотите импровизировать. На сегодняшний день рекомендуемая розничная цена данного камина 47 990 рублей. Если взять соотношение его цены и технических характеристик и визуальных особенностей, которые мы только что наблюдали, его герметичность, его управляемость, то можно смело заключить, что это соотношение просто вот отличное. Потому что за такую цену, с такими параметрами сложно найти на российском, да и даже на зарубежном рынке такую печь. Поэтому мне лично печь очень понравилась. Она греет круто, горит красиво, но и при этом это все за доступную цену. Поэтому смело я могу рекомендовать данную печь. Я уверен, что печи с подобными характеристиками, то есть найти аналогов, будет довольно сложно. Даже если подобрать аналоги, то, возможно, будет уже цена отличаться. Поэтому, если взять порог, допустим, 50 тысяч и найти возможные аналоги для данной печи, будет, я думаю, довольно сложно. Может быть, что-то найдете, но выбор будет невелик. Поэтому данная печь обязательно найдет своего покупателя. Она еще станет популярной, потому что печь довольно новая, о ней еще мало кто знает, но я думаю, как только о ней разойдется молва через сарафанное радио, то люди начнут ее активно приобретать, потому что товар стоит своих денег. Несмотря на все плюсы, о которых я говорил, у печи, конечно же, есть свои небольшие недостатки. Но у какой печи этих недостатков нет? При желании можно докопаться до любого отопительного устройства, но делать этого я не буду, у нас нет такой цели. Да, уязвимость у нас была одна, это закоптили стекла, но обратите внимание, спустя 1,5 часа, когда у нас были перекрыты задвижка подачи воздуха на чистое стекло и на горение через колосник, работал только вторичный дождик, у нас все стекла просто очистились до первичного состояния. То есть тот минус, о котором я говорил ранее, можно смело отмести в сторону и сказать с уверенностью, что опция чистое стекло работает потрясающе, но здесь большая заслуга вермикулита, который футирован в данной печи. Я всегда во всех обзорах говорил о том, что вермикулит очень-очень крут, и результат наличия вермикулита в качестве футировки мы сейчас видим своими глазами.
Все 3 стекла абсолютно чистые. Они полностью очистились спустя, наверное, 20 минут после того, как стабилизировалась температура и долгое время не открывалась дверца. При этом у нас закрыты основные подачи воздуха в топочную камеру, работает только вторичный дождик. Вот. Поэтому вермикулит, он круто изолирует нагрев, он отражает этот нагрев, и впоследствии у нас в топочной камере концентрируется настолько высокая температура, что под действием этой температуры, там 600 градусов, происходит пиролиз всей сажи. У нас очищаются как стекла, так и вся футировка нашей топочной камеры. Ну и, конечно же, высокая температура горения говорит о чистом горении. Соответственно, у нас почти все продукты, которые вступают в реакцию, они сгорают. И у нас выброс вредных веществ просто минимален. И вот вам результат хорошей, продуманной, качественной печи. А на этом, друзья, наш обзор подошел к концу. Если у вас остались вопросы, пишите их в комментариях, мы обязательно на них ответим. А также не забывайте подписываться на наш канал, ставить лайки, жмите на колокольчик, чтобы не пропустить следующие выпуски. Ну а на этом я с вами прощаюсь, ведущий канала Камин Дом. Камин Дом. Здесь говорят правду о каминах.